Потанцуем? Окей. Конечно. Спасибо. Из, налей ему еще. Это замечательный дом Гиды. Для ковбоя он неплохо танцует. А что вы делаете? Она преподавала танцы до того, как вышла замуж. Не может быть. В танцклассе? А хозяину? Убери свои лапы от нее. Внимательнее. Не отдави ей ножки. Она знает, как защитить себя. Поехали. Ты где этому научился, дружище? Я и не знал, что он умеет танцевать. Смотрите, он вылез из своей раковины. Вам надо выступать на сцене. Да, куколка, неплохо вышло. Я уже лет сто как не танцевал. А ваша жена не танцевала? Не так, как ты. Она не столь грациозна. Почему вы не научили ее? Этому не научишь. Что вы? То есть, откуда вам известно? Она так и умерла, не узнав, как вы танцуете. В некотором смысле вы были чужды друг другу. Я не хочу говорить о своей жене. Не злитесь. Я хотел сказать, если вы любили ее, надо было научить ее всему, потому что мы все умрем, верно? Все мужья и все жены. В любой момент, так и не научив другого тому, что знаешь. Гидо, вы такой милый мальчуган. Улыбнитесь. Ну, давайте. Давайте. Ah!